самой интересной интригой стало выяснить сколько же депутатов связывают как-то так или иначе свою деятельность с черниговщиной для меня это было интересно прежде всего когда 20 января проходил в областном совете Сбор большой, с исключением депутатов там по бюджетам, областному бюджету, децентрализации бюджетов. Там приглашали, как они сказали, всех депутатов. Когда мы начали смотреть количество запрошенных, выяснилось, что потеряли там двух-трех. После этого начинали стал вопрос. А все-таки сколько же этих депутатов? Но ну, прежде всего помогает то, что 4 декабря было создано. Объединение Ридно-Чернищена, которое вошло сначала 12, потом еще один депутат туда попал. То есть это те депутаты, которые декларировали в своем э, объединении, что они будут работать э, э, так, чтобы помочь прежде всего развитию области. Э, в принципе, если брать отсюда, и второй момент, это частотный анализ визитов депутатов всех, которые были в Черниговской области, их мероприятия и их заявления. Тоже позволили определить еще несколько человек, которые были. Итого мы насчитали 16 депутатов Верховного Совета, которых можно отнести к, как говорят, лоббистскому полу Черниговщины. Поименно. Так що по Алфавіту. Амельченко Василь Васильович, Атрашенко Владислав Анатолійович, Бублик Юрій Васильович, Давиденко Валерій Миколайович, Дмитренко, Олег Миколайович, Євлахов Анатолій Сергійович, Кодола, Олександр Михайлович, Куліч Валерій Петрович, Куприєнка Олег Васильович, Лозовий Андрій Сергійович, Ляшко Олег Валерійович, Насиров Роман Михайлович, Попов Ігор Володимирович, Романова Анна Анатолійовна, Савченко Олексій Юрійович, Черненка Олександр Миколаєвич. Вот это вот то количество депутатов, которые формально или через Ридную Черневщину, или э, своими заявлениями и э, визитами показывает, что они работают э, с избирательными области. Я умышленно отхожу от принципа Павла только брать мажоритарщиков, потому что мы по проекту стараемся отслеживать всех народных депутатов для помощников, как подсказка. Если вы находите в электронном справочнике на Черневском мониторе, кто есть кто на Черниговщине своего депутата, внизу, не спешите вычитать только информацию о нем, внизу идут ссылки на все материалы с его участием, если они были публиковались на сайте. Таким образом, можно довольно-таки неплохо посмотреть активность депутатов в медийной сфере. Если говорить о, о ну таких, есть депутаты, которые вот назвали среди Чернишни и все, мы можем практически о них забыть. Мой интерес был еще Алексею Юрьевичу Савченко, потому что человек в Чернигове не но он присоединился и в принципе обещал скоро приехать, даже. Нет, не с конца... Ну, возможно, с политическим концертом. Что еще очень уникальная ситуация, почему я говорю про лоббистский пул депутатов? Потому что, когда внимательно пересмотреть по каждому депутату, какие он должности занимает, начиная даже с того же самого Василия Мельченко, который заступный главой бюджетного комитета, посмотреть по другим комитетам, то в принципе лоббирование интересов. Может быть, очень-очень серьезная. Даже такие молодые депутаты, как Наталья Романова. Э, Анна Романова, извиняюсь, Да. Э, Наталья Роман депутат, но меньшего уровня. Значит, э, Анна Романова, и э, умудрились изменить состав комитетов в начале деятельности, что говорит о том, что в определенной степени, когда депутаты хотят, они это делают. Э, отслеживать медийную активность депутатов тоже оказалось довольно... Специфическая ситуация. Во-первых, мы работаем только с открытыми источниками. К таким источникам относится в первую очередь сайт Верховного Совета. Насколько это возможно, но самая интересная ситуация, которая за последнее время на этом сайте благодаря общественности была достигнута, это там публи начали публиковаться помощники. Когда начинаешь анализировать, кто у кого стал помощником, очень интересно становится даже не трогаем там на общественных началах или на госслужбе, просто само по себе состав, пересечения, которые возникают, очень интересный. Хотя на сегодня еще, по крайней мере, мы насчитали 8 человек, которые представляются помощниками депутатов, но там на сайте еще нет. Но из этих 8 у 4 посвящений есть. Значит, наверное, все-таки еще не успели дополнить сайт э, Верховного Совета. Второй по уровню это личные сайты депутатов. Их мало, но они есть. Это самая эффективная форма, потому что на самом деле на этих сайтах можно увидеть и приемные, и помощников, и отчеты о деятельности. Третий самый такой массовый ⁇ это социальные сети. Причем у некоторых депутатов, в принципе, с моей точки зрения, политически правильно два аккаунта социальной сети, личный и публичный. Потому что иногда бывает, когда один аккаунт у депутата, э, ну, просматривать его очень интересно. Но, но с точки зрения получения информации очень тяжело. Там личные фотографии, еще какие-то моменты. Все-таки мне кажется, что на период депутатской деятельности желательно вести официальный аккаунт. Э, и, э, в принципе, большая часть депутатов, надо отдать должное, читают его. Некоторые даже ведут. Мы делали некоторые проверки, обращались через, когда заседание Верховного Совета, в это время очень легко находить депутатов. Ну, они сидят, у них включены электронные средства, и ты ему задаешь вопрос и получаешь почти сразу ответ. А Сверху фотографируют. Была одна ситуация, когда я задал вопрос, и в это время как раз показывали зал, где этот депутат что-то, я так понял, мне, наверное, ответ писал. Была такая ситуация. На самом деле, кстати, интересная и карта размещения депутатов. Практически все в зоне видимости с ложи прессы. Значит, если серьезно говорить, значит, у нас получается активность очень разная. Естественно, самый активный среди всех депутатов Пан Ляшко. Но даже в социальных сетях нету, наверное, уже социальной сети, где он не зарегистрирован, реально. Повода, по которому. Великолепно подготовленный экспромт идет или видео, или фотографии, или новости телевидения – это правда. Он без сомнения остается лидером, правда все меньше у него информации про черневщину и, в принципе, посмотреть на его визиты тоже. Я думаю, что может если выборы будут, он что-то опять активничать будет, но по сути дела его заменили два. Два его э, представителя, которые активно ездят, активно участвуют в э, массе мероприятий, по крайней мере, даже на официальных сайтах видно, когда депутаты принимают участие. Э, второй по активности, я, наверное, сказал бы, все-таки Владислава Трошенко. Здесь ситуация. Есть сайт, который активно разрабатывается, есть э, социальные аккаунты, еще ему помогает очень сильно благотворительный фонд, который им же создан, э, через который тоже идет огромное количество новостей. Единственное, что вот, как говорит Павел, если начать фильтрировать новости, которые о деятельности депутата согласно закону о, де о депутатах Верховной Рады и о благотворительной деятельности или помощи избирателям, тут, конечно, э, 95% будет все-таки благотворительная помощь. Они деятельность э, депутата. Э, значит, Юрий Бублик тоже довольно активный. Это это свободовец, представитель, который э, появился здесь, открывая свои приемные в Чернигове и в Прилуках. Э, он хоть и мажоритарщик в другой области, но по крайней мере э, обещает хотя бы раз в месяц приезжать. Валерий Давиденко. Тут немножко у него, если анализировать информационную деятельность, у него был великолепный ход с точки зрения, когда он организовал пресс-тур Ассоциации региональных СМИ и журналисты области смогли приехать в Борзну. Правда, он сам не смог туда приехать. Но с точки зрения работы пресс-службы, с точки зрения информационной деятельности, мне кажется, там вообще ничего не происходит. Или там постоянные замены людей, которые отвечают. Но, по сути дела, депутат ездит, участвует. Но мало кто об этом знает. Только когда вспоминают там рекламные материалы или еще какой-то момент э, всплывает, но системной информационной работы нету. Даже такой акцент, что найти в Фейсбуке его страницу оказалось невозможно. Э, если говорить о, о Дмитренко, ну он у нас звезда прилудского телевидения. Реально. Про сути дела почти нету новостей э, на Прилудском телевидении без его участия. Он и мэр, причем иногда мэр на первом месте, иногда он на первом месте по количеству упоминаний. Иногда вдвоем. Тоже у них масса мероприятий. Но, скажем, в других э, районах он почти не работает. Э, по сути дела приемные работают, э, что-то там имитируется деятельность. Но говорить о том, что в местных газетах... Э, скажем так, другие источники информации, когда про... Мне кажется, что если мы через некоторое время сделаем опрос, знаете ли вы своего депутата, как часто делается, то может оказаться, что часть, целый ряд депутатов у нас не будут знать. Уже даже забудут. Может оказаться, что звезда Рудьковского до сих пор ярче светит в тех... Э на тех территориях, чем Дмитренко. Но, правда, надо дать должное. Он второй после Кулича э, прислал звид о 100 днях деятельности. Разбираться там приходилось долго. Мы его опубликовали, этот отчет. Э, в принципе, э, голец постарался. Это его помощник. Значит, если говорить о Евлахове, у него один из качественных сайтов немного, но довольно-таки, скажем так, ответы на вопросы есть. С одной стороны. С другой стороны, он активно работает в округе, хотя старается это не демонстрировать. Вот как-то парадоксальная ситуация. Он публично может в Чернигове сказать, что он занимается в парламенте, что округ ему особо не нужен, но в то же время через неделю сделать турне по всем районам. И э, разверну, довольно активно развернулись его помощники. Правда, тоже там очень интересно. Вот, например, у меня Евлахов сейчас лидер по... Э, не по избирателей, а по подаркам, которые он обещает сделать. К примеру, все выпускники, которые снова выше всего сдадут первые тройки в каждом районе, получат или планшет, или телефон. Так обещают его приемные. То есть очень интересно. Ну, таких моментов много в свое время было, но э, вот такого уровня это возврат э, начала 2000-х годов, когда там у нас такие моменты были. Значит, ну, Александр Михайлович Кадола, он у нас, как сказать, информационно тоже довольно лидирует, но больше не он, а о нем. То есть, вот ему всплеск дал вот тот небольшой скандал с смс-ками, он прошел очень хорошо в интернете, пресс-служба у него очень хорошо налажена, начинает активно рассылать материалы, по крайней мере, ну, значительная часть материала, связанная с местным, это в основном структура, активная разбудова структуры фронта, фронтовиков в области, по сути дела. Он в основном ездит, участвует, создают Кулич Валерий Петрович, ну пока не знаю через день-два, что нас от него ожидает. Хотя, если брать с точки зрения, что первый написал отчет о 100 днях, сделал сайт и так далее, такое ощущение, что человек за собой, как сказать, подтирает края и делает все, чтобы этот этап уже как бы закончился, но был цельным и полным. У него тоже свой ресурс информационный довольно неплохой, но видно, что его сделали разово, если он останется депутатом, как вести будут, посмотрим. Олег Васильевич Куприенко. У него основные информационные моменты с ним связаны. Это участие во всевозможного рода мероприятиях в области. Куда он только уже не появлялся. Реально. Где-то это всплывает, где-то не всплывает, но когда он приезжает, он старается всюду поучаствовать. Ну и вот тут уже Павел говорил о обещаниях. У него очень интересно, когда у него начинают что-то просить. Я, наверное, видео все-таки выложу, как он отвечает. Так гениально тихо, конечно, я вам помогу, но как не знаю, скажем так, резюме общее такое. Попов Игорь, ну он, в принципе, подписался, но на территории он, если его работа была бы связана, то скорее с Нежином, но на территории пока не светился. Анна Анатольевна Романова, она пошла по пути, как она написала в фейсбуке, ежемесячных отчетов. Я видел только пока один в виде картинки отчет. Ни до того не было, ни после того не было, но я надеюсь, что на 100 дней системно будет немного сделано. Хотя там, э, как сказать... Там больше работа партийная идет, если брать по информационным э, моментам, которая связана или с позицией самопомощи, или какими-то э, коллективными действиями. Э, чувствуется отрыв между информационными материалами о самопомощи в области и материалами о э, пане Романовой. То есть, имеется в виду, структура работает отдельно, самопомощи, в Нежине там активно, еще в ряде мест, в Чернигове, особенно всякие учебные курсы, экскурсии. А вот э, депутат, как бы, с ними не связан. Может, еще вернется это и будет участие депутата в этих мероприятиях? Ну. Посмотрим. Ну и Александр э, Черненко, он у нас несколько раз был. Сейчас, конечно, он сильно будет завязан на реформе закона о местном самоуправлении, там больше всего его участия. Но, по крайней мере, э, ходят слухи, что откроется приемная. Э, и, в принципе, очень интересно будет наблюдать, с моей точки зрения, соотношение про правительственной этой силы и работы этого депутата. С одной стороны, мы имеем Владислава Трошенко, который чуть ли не все монополизирует, насколько возможно. С другой стороны, есть еще один депутат, который довольно активный, который вне сферы. И тут информационно можно будет очень интересно посмотреть, что и как будет. Вообще, если, если вот делать простой поиск по работе депутата, в гугле, просто задать вопрос, там, фамилия, имя, отчество этого депутата и начинать смотреть. Вы знаете, у нас очень мало депутатов дотягивают до 15 страницы. Ну, материалов о тут Даже не ходят, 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 смотрят. Маньяки. Не один. Но я имею в виду в том плане, что, во-первых, самые интересные материалы иногда встречаются 15 на 15 странице. Люди забывают, а оно, и во-вторых, во во не забывайте, это не простой сдвиг, там новая новость, сдвигает все остальные. Там идут иногда усиление некоторых материалов. Я могу, например, привести простой такой. Э в начале января этого года поиск в Гугле при очень простом поиске давал аварии от Рошенко еще того периода хотя до этого было видно что информационно было зачищено очень хорошо пространство и про эту аварию найти прямых новостей было невозможно но кто-то сделал так что всплыл кэш и теперь можно читать эти новости. То есть, на самом деле, кто умно работает с информационными ресурсами, он очень может хорошо как поднять свою репутацию, так и помочь опустить другим репутацию. Учитывая ситуацию, которая складывается, что у нас сейчас говорят, что к местным выборам еще могут быть еще какие-то выборы, некоторые или мечтают, или говорят об этом, то ситуация очень интересная. А если возникает ситуация по Чернигову, которую прогнозируют, начали вчера эксперты, что губернатором может быть назначен действующий депутат, то у нас вообще возникнет очень интересная ситуация. Локальный городской округ и довольно сильные результаты, которые были у ряда людей, плюс тот же, же самый феномен дубеля. То есть, по сути дела, это информационное тоже начинается очень... Да, это информационное тоже очень хорошо показывает. Скажем, по городу Чернигово, я думаю, в ближайшие 10 дней информационное поле по работе депутатов будет довольно сильно сменено. Оно уже меняется. Но я не буду долго говорить, это вкратце, если что, вопросы и ответы.